Здравствуйте, это видео для тех, у кого дома есть китайский дистиллятор. Пользуемся мы им часто и столкнулись с проблемой, что стал плохо работать именно вентилятор. Начал шуметь вначале, дребезжать, а потом вовсе остановился. В общем, я его разобрал, посмотрел, что там нет никаких подшипников, менять нечего, просто все разболталось. В общем, подумал я поставить другой пропеллер. Купил в магазине канальный вентилятор и установил его на заместо старого. Сейчас покажу, как это выглядит. Вот такой был канальный вентилятор. У него тут по бокам был корпус. Его я плоскогубцами удалил. Видно, части остались. Да? Вот. Удалил старый вентилятор. Вот он, и моторчик этот, который дребезжал и останавливался. Ну и вот, собственно говоря, у кого такая проблема, можете покупать канальный вентилятор. Я его просто поставил, приклеил на герметик, и все работает. Вы видите, что вода капает. Абсолютно тихо, при этом намного тише, в разы тише, чем китайский вот этот. Вот. Так что, кому надо, делайте то же самое, и будет работать у вас. Дистиллятор продолжит работу. Все, всем всего доброго.